Всем доброго времени суток! Вы на канале «Ну что, свяжем?» И я Оля. Мой канал об узорах крючком. Рада приветствовать новичков и гостей на своем канале, а также своих постоянных зрителей, подписчиков, подписчиц, мастеров, мастериц из разных стран, разных городов, разных континентов. Спасибо за ваши лайки, комментарии, отзывы, пожелания, за участие в жизни канала. Я сегодня к вам вот с такими ниточками. Давно-давно мы с ними работали, но и с новым узорчиком. Смотрите, кто еще не знает, что это за ниточки, называются они Визель Rainbow Angora. Сразу же скажу цвет номер 10. Вот такой вот интересный переходящий цвет. Здесь есть и светло-голубой, и белый, да, и более темно-голубой, даже там он синенький есть. Очень красивые длинные переходы. Далее, смотрите, смотрим по составу, что это за ниточки. Моточки по 100 грамм, в 100 граммах 550 метров. По составу это 15% мохер, 10% альпака, 15% мериносовая шерсть и 60% акрила. Вот такие вот зимние ниточки. И нам здесь советуют производители, смотрите, брать крючок спицы аж 5-6 миллиметров. Ну, можете попробовать, да. Я данную пряжу вязала крючком номер 3, меня в принципе все устраивает. Видите, у меня будет номер 3. Вы берете совсем любую пряжу, какая у вас есть. Все узорчики, они универсальные и при разной пряже смотрятся совсем по-разному. Поэтому пробуйте, не берите только такой, который показываю я пряжу. Самое главное под свою пряжу правильно подобрать крючок, чтобы у вас все получилось. Ну что, свяжем? Итак, к сегодняшнему узорчику я прикладываю схемку. Схемка в принципе читабельная, но качество какое есть. И те, кто умеет работать со схемками, поймут, да, ее. Те, кто не умеют, повторяйте за руками, и у вас тогда все получится. Раппорт сегодняшнего узорчика 8 петелек. Я наберу 4 раппорта, это получается 32 воздушные петельки. И одну петельку дополнительно, чтобы узорчик красиво, ровно закончился. Вы в свою очередь набираете столько, сколько вам будет необходимо. Итак, в начале все как всегда. Петелька фиксации, и при наборе петелек мы ее не считаем. Теперь я набираю 33 воздушные петельки. Поехали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Вот мой будущий образец. Далее, как у многих узорчиков, новичкам рекомендую сделать вспомогательный ряд столбиками с накидом. 3 петельки подъема. 1, 2, 3. Отсчитываем от крючка пятую петельку. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. В пятую петельку нырнули, вытянули ниточку, провязали по 2 петельки, столбик с накидом. Накид в следующую петельку по порядочку нырнули, вытянули ниточку, провязали по 2 петельки, столбик с накидом. И вот ваша задача, да, и моя задача, пройти полностью всю цепочку, не пропуская ни одну петельку, и провязывать столбики с накидом, весь ряд. Вот так вот аккуратно. И самое главное, себя контролируйте. Количество по итогу столбиков у вас получается ровно столько, сколько вы набрали петелек в цепочке. Я набрала, получается, 33 воздушные петельки, значит, мне должно получиться 33 столбика с накидом. Ни больше, ни меньше, чтобы у меня узорчик ни вширь не шел, да, ни наоборот не сужался. Все. Считаете, сами себя контролируйте. Не забывайте, что первые 3 петельки подъема, которые вы провязали, вот эти 3 петельки, это имитация столбика с накидом. Считаем за столбик. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 столбиков я уже провязала. Давайте дальше до конца ряда самостоятельно. В конце ряда встретимся. Договорились? Несложно, у вас получится. Давайте. Так, смотрите, вот провязали до конца ряда. Все ровненько, аккуратненько столбики наши. Переступаем к узорчику. Для начала делаем воздушную петельку, поворот. И сюда же, в верхушку этого же столбика, провязываем столбик без накида. Оп. Далее смотрите внимательно. Делаем накид. Пропускаем 3 столбика. Считаем 1, 2, 3. В четвертый нырнули, вытянули ниточку. Провязываем по 2 петельки. 2, 2, столбик с накидом. Дальше накид. Еще раз сюда же нырнули. Провязали еще один столбик с накидом. Считаем 2. Следующий сюда же
столбик с накидом 3, сюда же столбик с накидом 4, 5, 6 и 7. Все, на этом наши столбики закончились. Видите? Вот такой вот веерочек. Несложно. Дальше, смотрите, 3 столбика опять пропускаем. 1, 2, 3. И в 4 провязываем столбик без накида. Все. Вот это вот и есть раппорт нашего узорчика. Дальше будет повторение. Опять делаем накид. Пропускаем 3 столбика. 1, 2, 3. И в 4 столбик провязываем наш веерочек, состоящий из 7 столбиков с накидом. 1. Считаем, да, столбик с накидом. Сюда же 2. Сюда же 3, 4, 5, 6 и 7. 7 столбиков с накидом. Вот, видите, еще один веерочек. И опять же присоединяем его через 3 столбика в 4. 1, 2, 3 пропустили. В 4 присоединили столбиком без накида. Все. И вот так шагаете до конца ряда вот такими вот веерочками. Скажите, несложно. Давайте до конца ряда самостоятельно встретимся в конце ряда. У вас получится. Так, смотрите, вот провязали до конца ряда наши веерочки. Несложно. И как мы заканчиваем наш ряд? Вот последний столбик нашего веерочка. Пропускаем 3 столбика. 1, 2, 3. И вот где 3 петельки подъема, в третью петельку нырнули и провязали столбик без накида. Все, наш ряд закончен. Далее смотрите, 3 петельки подъема. 1, 2, 3. Поворот. А теперь будьте внимательны. Смотрите, накид. Вот наши, получается, столбики нашего веерочка. Будем с каждым столбиком работать. Каким образом? Смотрите, захватываем столбик сзади наперед, вот таким вот образом. Столбик перед крючком. Вытягиваем ниточку. А далее провязываем по 2 петельки. 2, 2. То есть как столбик с накидом. Единственное, что он теперь называется у нас рельефный лицевой столбик с накидом. Дальше, смотрите, накид. Точно так же со вторым столбиком. Захватили сзади наперед, вот таким вот образом. И провязываем рельефный лицевой столбик с накидом. Третий столбик точно так же. Захватили, вытянули ниточку и провязываем рельефный лицевой столбик с накидом. Видите, они какие такие выпуклые становятся столбики. Так они выглядят с этой стороны. Сейчас провяжем полностью наш веерочек, покажу, как они будут выглядеть с другой стороны. То есть все столбики в веерочке провязываем рельефным лицевым столбиком с накидом. То есть у вас было 7 столбиков обычных, да, в веерочке, теперь станет 7 рельефных, именно лицевых, потому что еще есть изнаночные, а в данном случае мы провязываем лицевые столбики с накидом. Вот. Вот что получается у нас с этой стороны. Видите, такой пухляшек. Поворачиваем с другой стороны. Смотрите. У нас получается вот такая вот картина. У нас как бы веерочек наш подчеркивается посерединке вот такой вот горизонтальной линии. Видите? Вот это называется, с этой стороны эти столбики называются рельефными изнаночными. Их так хорошо видно вот именно за счет вот этой полосочки. Идем дальше. Как только мы провязали все наши 7 рельефных лицевых столбиков с накидом, делаем 3 воздушные петельки. 1, 2, 3. И сразу же перепрыгиваем вот следующий столбик следующего веерочка. Вот он, видите, первый. И начинаем работать с следующим веерочком. Опять провязываем 7 рельефных лицевых столбиков с накидом. Все то же самое. Опять по порядочку. Каждый столбик захватываем вот таким образом, чтобы столбик был перед крючком. Вытягиваем ниточку, а дальше, как обычный столбик с накидом. Все. Правильно просто захватить надо и вот так вот провязывать. И опять же считайте, да, все время считайте. У вас здесь должно получиться 7 столбиков рельефных лицевых столбиков с накидом. Итак, у нас уже 4. Следующий 5. Следующий 6. Следующий 7. И опять делаете 3 воздушные петельки. 1, 2, 3. И перепрыгиваете к следующему веерочку. И точно так же начинаете с самого первого столбика провязывать рельефные лицевые столбики с накидом. Ну, несложно, согласитесь, да? Вот у нас
получается наша сторона, которую мы провязываем. Вот вторая сторона, которая у нас по итогу получается. Вот видите, как бы наши подчеркиваются вот такими вот интересными элементами, наши веерочки. Все, давайте до конца ряда самостоятельно, а в конце ряда я вас встречу. Договорились? Посмотрим, что получается. Так, смотрите, вот мы провязали полностью рельефные столбики на наших веерочках. Как заканчиваем ряд? Вот последний столбик провязали, делаем накид. И вот там, где у нас был столбик без накида предыдущего ряда, нырнули в него и провязали столбик с накидом. Все, наше вязание закончено. Именно наш ряд. Дальше 3 петельки подъема. 1, 2, 3. Поворот, накид. Сюда же в верхушку этого столбика провязываем еще 3 столбика с накидом. 1, накид сюда же 2, накид сюда же 3. Получается, вместе вот с 3 петельками подъема мы провязали с вами 4 столбика с накидом. Дальше смотрите, вот наш веерочек, да? Получается, отсчитываем 4 столбик. 1, 2, 3, 4, да? И с этой стороны 1, 2, 3, 4, то есть он центральный столбик. Мы в него нырнули и провязали столбик без накида. Вот. Далее, смотрите, накид. Вот в эту арочку, там, где у нас было 3 воздушные петельки, мы провязываем наш вот этот вот первый самый веерочек с первого ряда, 7 столбиков с накидом. Итак, аккуратненько нырнули, провязали 1, сюда же 2, сюда же 3, 4, 5, 6 и 7. Вот, получился веерочек. Получается, в самом начале ряда мы провязали с вами половинку веерочка. Понятно, да? И этот веерочек тоже присоединяем столбиком без накида. Отсчитываем 1, 2, 3 столбика в 4 нырнули, провязали столбик без накида. То есть мы с вами повторяем самый первый наш ряд с веерочками, да? Просто они у нас будут смещены в шахматном порядке. Все, и так далее. Опять следующая арочка, вы в нее провязываете опять 7 столбиков с накидом. То есть ничего сложного. И так вот шагаете до конца ряда. Угу. Понятно? Все, давайте провяжите до конца ряда. В конце ряда встретимся. Посмотрим, что получится. Получится очень красиво. Так, смотрите, вот провязали веерочки практически до конца ряда. И должны мы закончить половинкой, как и в начале, да, ряда. Смотрите, вот, делаем накид. И там, где у нас, помните, были 3 петельки подъема, вот, мы аккуратненько ныряем в 3-ю петельку и начинаем провязывать 4 столбика с накидом. 1, сюда же нырнули аккуратненько, провязали 2, сюда же 3 и сюда же 4. Все, и на этом наш ряд заканчивается, то есть половинка веерочка. Далее, смотрите, 3 петельки подъема. 1, 2, 3, поворот, накид. И мы будем провязывать сейчас точно такие же рельефные столбики, то есть все без изменений, начиная вот со следующего столбика. Захватываем сзади наперед, столбик перед крючком, вытягиваем ниточку и провязываем по 2 петельки. 2, 2. Рельефный лицевой столбик с накидом. Накид, следующий столбик точно так же. Провязываем рельефным лицевым столбиком с накидом и 3. Все, на этом как бы наш веерочек, да, здесь вот именно закончился. После рельефного лицевого столбика провязываем 3 воздушные петельки. 1, 2, 3. Точно так же, как мы провязывали и здесь, помните, да? И сразу же перепрыгиваем вот к следующему веерочку и с самого первого столбика начинаем провязывать рельефные лицевые столбики с накидом. То есть здесь без изменений вы все провязываете точно так же, как мы провязывали вот в этом ряду с рельефными столбиками. Все. И вот так вот вяжете до конца ряда. Совсем не сложно. Точно так же считайте, да, чтобы у вас было 7 столбиков, чтобы потом не распускать. Так, это у нас уже 4, 5, 6,
и 7. Все. И вот как только провязали 7 столбиков опять рельефных, да, то мы с вами делаем 3 воздушные петельки. Раз, два, три. И переключаемся на следующий веерочек и начинаем провязывать в следующем веерочке рельефные столбики. Все. Вы уже умеете так вязать. Давайте самостоятельно до конца ряда, и в конце ряда встретимся. У вас получится. Так, смотрите, вот провязали рельефные лицевые столбики. Ровненько, аккуратненько. Заканчиваем. Помните, да, у нас здесь получается пол веерочка. То есть 3 рельефных лицевых столбика с накидом будут. А последний получается, вот 3 петельки подъема, мы провязываем просто обычным столбиком. В третью петельку нырнули, вытянули ниточку и провязали столбик с накидом. Все, наш ряд закончен. Далее воздушная петелька, поворот. В верхушку этого же столбика, самого последнего, нырнули и провязали столбик без накида. Теперь смотрите, накид, вот наша получается арочка, и мы в нее провязываем 7 столбиков с накидом. Мы уже так вязали, так что вяжем. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. То есть вот опять наш веерочек, вот такой вот. И мы присоединяемся к 4 столбику, помните, да, следующего веерочка. 3 пропускаем, раз, два, 3, и к 4 присоединились столбиком без накида. Если вы внимательно посмотрите, то мы сейчас точь-в-точь повторяем первый ряд, да, ну, с небольшим изменением, здесь не было такой арочки. Вот, то есть опять у нас будет веерочек, столбик, поняли, да? То есть сам по себе узорчик представляет 2 ряда. В начале вы провязываете веерочки, в следующем ряду вы провязываете рельефные столбики. Веерочки, рельефные столбики. Единственное, что в шахматном порядке. Раз, два, три, 4. Потом опять повторяете. Раз, два, три, 4. Раз, два, три, 4. Поняли, да? То есть все. Никаких особенностей. Узор совсем не сложный. Давайте увеличим на несколько рядочков наш образец. Посмотрим, что в итоге получится. А я буду смотреть, как будет меняться цвет ниточки. Он должен у меня светлеть. Все, встречаемся через несколько рядочков. У вас получится. Так, смотрите, вот я провязала несколько рядочков. Вот такая по итогу красота получается с одной стороны, да, это будет у меня лицевая, вот это будет у меня изнаночная, видите? Здесь получается рельефные лицевые столбики провязаны, а на изнаночной стороне рельефные изнаночные выглядит очень интересно с такой изюминкой, видите, он такой объемный. Как вам? Здорово. Смотрите, переход цвета у меня был от темно-синего такого голубенького, даже не синенького, а голубенького, светлее, светлее. И вот видите, дальше идет светленький. Ну и в следующих узорчиках уже посмотрим, как пойдет наоборот, от светлого к темному. Вот такая красота. Как вам? Интересно? Необычно. В копилочку ваших узорчиков. Из моих ниточек вот так он не тянется, вот так вот, ну, чуть-чуть тянется. Из ваших ниточек может тянуться больше, может тянуться меньше. То есть вяжите, пробуйте, экспериментируйте. Когда вы уже поймете принцип узорчика, вы можете веерочки, да, делать, например, столбиками с накидом, а рельефные столбики можете делать с 2 накидами, с 3. Ну, например, для палантина, да. То есть узорчик будет быстро расти, будет красивый. Ну и так тоже симпатично. Для чего можно применить? Я вот вязала и думала, снуд. Очень интересно, из сизими ниточки, да, шарфик. Если это демисезонные ниточки, то это, наверное, какие-то интересные жилеточки, да. Не забывайте, что узорчик можно поворачивать. Возможно, так вам больше будет симпатично понравиться. Как будто как кирпичики, да, похоже. Не на веерочки, на кирпичики. Если это летние ниточки, то, опять же, пробуйте, экспериментируйте. Ну, топики, маечки, понятно, однозначно. Тунички на лето, да, парео из легенького такого хлопка, да. Как вам? Давайте замерим сегодняшнюю красоту. Я, получается, набирала 33 воздушные петельки. Допустим, моя пряжа, моя плотность вязания, мой крючок. У меня это получилось, ну, вот 14,5 сантиметров. То есть у вас может быть больше, может быть меньше от вашей плотности вязания. И здесь получается у нас веерочек и рельефные столбики. Это 2 ряда. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. И самый первый 15. Так, сколько это у нас? Смотрите, 12 сантиметров. За счет рельефных столбиков они как бы чуть пониже получаются. Вот такая красота. Как вам?
Кто вязал, что данным узорчиком, рассказывайте, нам будет интересно, какой пряжи, что у вас получилось. Ну, либо просто подбрасывайте идейки, чтобы вы связали. Неважно, секционная пряжа, не секционная. Может быть, у вас будет 2 цвета ниточек, веерочки одного цвета, да, рельефные столбики другого цвета. То есть пробуйте, экспериментируйте. И так как свяжете вы, так и будет красиво. Я надеюсь, сегодняшнее видео вам понравилось. Не забывайте ставить лайки. И обязательно подписывайтесь, кто еще этого не сделал. Впереди много новинок. Нажимайте на колокольчик, вам будут приходить уведомления о новинках на канале. Делитесь с друзьями, с подружками в соцсетях, сохраняйте себе в плейлисты. Вяжите с удовольствием. Не забудьте заглянуть в плейлисты на канале, они находятся на главной странице канала. Очень-очень много узорчиков. Они как раз по плейлистам разложены, так скажем, чтобы вам было удобнее. Ну что ж, всем ровных петелек. Встретимся в новых видео. Пока-пока.